Доброго ранку, друзі. В нашій студії є перший гість. Знайомтеся, це Олександр Рибін, голова правління благодійного фонду Жива традиція. Доброго, Доброго ранку. ранку, ми раді Доброго. вас вітати в нашій студії, раді знайомства. Е, ну я кажу нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашої розмови номер 616191, один Стати свої запитання. Сьогодні ми більше будемо говорити про буддизм. Ну і саме про дні будиські культури І про будицької культури. Але в мене перше питання виникає саме про буддизм. От як ви стали буддистом, що вас до цього спонукало? Ну, я хотел бы сказать, прежде всего, что наша программа здесь, это не, не просто программа буддизма, да, это программа буддийской культуры. И многие люди, которые участвуют в этой программе, они не являются буддистами вовсе, да. Uh -huh. И многие люди просто, им интересна эта культура, потому что она очень древняя, и она очень глубокая, она касается ума человека. И тут нужно, как бы, понимать и делать разницу между какой-то <клёк> религиозным аспектом, да, и культурным аспектом. И мы приносим сейчас культурный аспект. И прежде всего нам интересно показать вот все раз, разные стороны вот этой культуры. Да, она действительно огромная Она занимает собой половину Азии, да, как вы знаете, это и Китай, и Япония, и Индия и так далее. Это действительно большая часть мировой культуры. Вот. Но, конечно, интересно всегда какие-то личные вещи, да. И я, да, действительно как бы использую этот метод, да. Но здесь нужно сказать, что измов было достаточно много в молодости, я помню. И для меня это было как бы... Я уже не хотел никаких измов, да. Я был там анархистом и, и кем я только не был. Вот. И потом какой-то момент, а так как я был анархистом, вот если вы спросили, как, я, как мне это пришло, был анархистом, и идея была такая, что общество, в общем-то, гнетет, да, и общество нас угнетает, нам нужно либо поменять общество, как это делают все революционеры, либо уйти из этого общества и жить вот так, вот, как ты хочешь. Да? И получилось, что мы с, с друзьями э, поселились в Крыму. Тогда это еще Украина была. Мы поселились в Крыму и жили там, значит, какое-то время совершенно автономно от всего общества и мы думали, что вот сейчас-то наконец-то. А якся отбывалась. Ну мы нашли место в горах красивое, где mm -hmm. мало людей и мы это такая вот как община, коммуна э, по типу таких вот э, общин, которые существовали и в Украине в том числе на протяжении истории. Вот и идея была в том, что мы живем э, своей жизнью, у нас свой уклад, у нас свои идеалы э, в соответствии с которыми мы живем. И, конечно же мы искали, был духовный поиск, кто-то христианство, кто-то там разные религии и не религии. Я вообще был атеистом и так далее. Да. И в какой-то момент, вот казалось бы, вот теперь вот мы будем жить так, как мы хотим. Да. Оказалось, что все то же самое, что происходит в обществе, начало происходить в нашей небольшой компании людей, живущих как бы самыми высокими идеалами. И мы начали обнаруживать, что проблема не где-то там снаружи, проблема не в соседе плохом не в плохом правительстве и так далее. А все это происходит из наших собственных умов, даже если мы этого не знаем. Это мешающие чувства. Да. И мы начали копаться, да, в чем же дело. И вот таким образом это сподвигло, столкнуло нас на то, чтобы найти какие-то поучения, которые бы говорили о нашем внутреннем мире, о том, почему мы страдаем или почему мы счастливы и так далее. То, так вы пришли до буддизма, я так разумею. Ну, это был один из таких шагов. Да, так. конечно, ну, зараз было вы буддист. Много всего. Да, я буддист, я практикую. У нас существуют буддийские центры в Украине на протяжении уже 20 лет. Вот, например, в Закарпатье 20 лет в этом году исполняется буддийскому центру О. и вообще буддийскому движению. На самом деле, мы это делаем это вот фонд, наш и также буддийский центр совместно нас пригласили. И нам помогают ребята из буддийского центра Ужгородского. И соответственно здесь также очень много людей, которые практикуют учение еще. До речи, так, до речи, я просто хотел спитати, чи, чи поширенний буддизм в Закарпатье и на тут чи багато у тебя последовников цього вчення? Ну, конечно, не так много, но никогда буддисты в истории даже цели такой не ставили быть массовым движением. Это не имеет никакого значения. Буддизм подходит тем, кто может это использовать, кому близки эти идеи, да, и буддисты никогда не миссионерствовали еще со времен Будды, это вообще противоречит, основам буддийского взгляда, о том, что можно кого-то насильно убедить сделать счастливым. Да? Человек должен сам к этому созреть. И я думаю, что в Ужгороде, ну, я так численность не знаю, честно говоря, да? Mm -hmm. но я думаю, что около 100 человек здесь, а может быть и больше даже, действительно используют эти методы. Это не так много, но строится буддийский центр, и он существует в очень красивом месте, и я думаю, что есть шанс. Вы, казалось, еще долгое время вы были атеистом, потом вы стали буддистом. Что изменилось в вашем жизни? вы уже до конца нашли эту гармонию? Ну, нужно для того, чтобы это понять, прежде всего сказать о том, что буддизм не является религией, как мы это себе представляем. Да? Потому что там нет э, богов, которым нужно поклоняться, там нет э, основ, в которые ты должен верить, не проверяя. Да? И буддизм часто ученые называют религией опыта, если уж и говорят о религиях, а не религии веры. Поэтому сменилось не так уж слишком много Честно говоря, будучи буддистом, ты продолжаешь быть обычным человеком. У тебя может быть обычная жизнь, но при этом ты можешь использовать вот эти вневременные методы, которые, в общем-то, можно сочетать с этой жизнью своей, да, и э, развивать свой ум, развивать. Цель буддизма – это развить возможности качества ума. И их можно делать… Ну, вы знаете, развивания. с каждым роком, мне кажется, у буддизма все больше и больше. На Западе – да, на Востоке – нет. А с чем это связано? Ну это связано с тем, что на Западе огромное количество образованных людей, которых, ну в общем-то, не очень устраивает вот те старые формы какие-то религиозные, да, потому что они действительно на каких-то догмах построены. При уважении к традиции многие люди все-таки пытаются найти что-то, и с другой стороны материализм не удовлетворяет, да, потому что люди видят, что это, ну как бы, не отвечает на все вопросы жизни, да. И все больше и больше людей Ви знаєте, Річард і Борис І дуже багато зараз людей на Западі огромное количество, в Україні не так багато. Європа, да? ну, вот Америка. А, до речі, в Україні ви бачите <зас> різницю ну, от якраз між Сходом та Заходом, тобто, от як люди реагують. Тому що, я, чесно кажучи, думав, що Закарпаття це досить консервативний uh -huh. такой край, і що, ну, можливо, не будуть так сприймати. буддизм. От що ви можете сказати? Ну, я можу сказати, що, може бути, взагалі закарпатські будівлі центр, це. один из самых старых буддийских центров в Украине. Да? То есть mm -hmm. Здесь это возникло, уже потом это возникло в Киеве, уже потом возникли буддийские центры в других городах, Да, здесь достаточно давно. Вот. Но, конечно, здесь традиции более сильные. Я сам родом из восточной Украины, и, конечно же, там нет, не было никогда таких глубочайших традиций, как здесь, религиозных в том числе. И почва для поиска была, ну и, с другой стороны, там более... Густонаселенная территория mm -hmm. и так далее. Да, но на самом деле я, я думаю, что здесь огромный шанс развития у буддизма тоже есть. А mm -hmm. что, удалось mm -hmm. вам видеть уже страны, э, где буддизм э, зародился? Знаете, я все остановиться никак не могу. Я, я когда-то э, сделал такое желание, чтобы у меня была и работа, и я все время путешествовал. Теперь я, э, честно говоря, практически побывал во всех буддистских странах. Уже по раз. Я, собственно, две недели назад вернулся из Индии. А до, там уже был в Непале, в Секиме. Э, и мы посетили очень много стран. Вот, например, Бутан одна из таких необычных стран, которых ну, мало украинцев вообще там бывало, потому что это закрытая страна, это королевство буддийское. Ну и вот я, собственно, в студию даже <coughs>, принес статуэтку. Uh -huh. Это одна из... один из 350, даже больше экспонатов, которые мы привезли сейчас в Ужгород. У нас огромнейшая выставка. И вот это из бутана вот так, <coughs>, такая форма, это называется «Любящие глаза» или «Чинрези». Вы видите четыре руки. Это как бы бадхисатва любви и сочувствия да, вот, то есть, символ она сделана из керамики и нам удалось это довольно редкие экспонаты я не думаю что где-то еще можно в украине или даже может быть в восточной европе найти что-то подобное потому что страна закрыта привести оттуда мало чего можно mm -hmm. и очень интересная страна у нас будет если уж очень коротко о путешествиях у нас будет целый вечер посвященных Розказом з фотографіями, слайд-шоу о путешествиях по буддийским странам, о паломничествах бутан, ладак, Тибет і так далі. Да. Всім кому интересно, могут прийти послушать, узнать, і послухати, узнать. Ну, якраз та... ми вже переходимо потихеньку до днів будівської культури. От розкажіть трішечки, що це таке, як довго це буде тривати, от так, що то, це може за програма. Ну, программа включает в себя разные мероприятия. Прежде всего это выставка буддийского искусства, как я уже сказал, огромное количество экспонатов, оригинальных экспонатов, которые все привезены из мастерских монастырей Тибета, Бутана, Непала, буддийских стран Китая и так далее. Мы собирали уже ее больше чем 10 лет эту экспозицию, и нам удалось собрать самую, наверное, крупную экспозицию в Восточной Европе, если не вообще в Европе. И многие люди приезжают из России, из европейских стран для того, чтобы посетить, побывать. Вот. Ну и также э, огромное количество различных лекций, мастер-классов. Я все даже не буду перечислять, не так буду забирать вообще. Ваши... Да, тут очень много. И также у нас и лекции в Берегово, у нас лекции и в Мукачево, в Сваляве будут мастер-классы буддийской медитации, где человек сможет узнать, что такое буддийская медитация и даже попробовать это. О, на этом я хотела остановиться. Тут написано, что в Закарпатском музее народной архитектуры и то 23 травня будет мастер-класс буддийской медитацией. Якщо можно детальнее про это, про буддийскую медитацию? Ну, нужно опять же сказать, что буддийская медитация не имеет никакого отношения к какому-то религиозному культу. Это, это как вот йога для тела, а это йога для ума. Буддийская медитация позволяет посмотреть не только наружу, то, что мы привыкли, наш ум привык видеть все явления вокруг, но сам себя он не видит, он не знает, кто же переживает это все, кто же это все видит. И вот, собственно говоря, буддийская медитация – это метод, который позволяет успокоить наш ум, это первый этап. И второй этап – открыть, как бы увидеть и открыть качество, бесстрашие, радости, сочувствия, которые дремлят в каждом, и с точки зрения вот буддийской культуры, буддийской традиции, каждый из нас совершенен. Каждый человек совершенен. И нужно только найти метод, чтобы это совершенство раскрыть в себе. И потом это никогда не теряется. И вот, собственно говоря, буддийская медитация, она позволяет успокоиться, быть более ясным э, во всем, что ты делаешь, видишь, понимаешь. И, э, и на самом деле они бывают разные буддийские медитации. І та тут мастер-клас, який ми предлагаем, це совсем небольшая медитація, 15 минут для того, щоб человек мог навчитися. Може бути 20 минут. І, конечно же, ми немножечко розкажемо, що це, для чому можемо взагалі навчитися медитувати, не знаючи фактично нічого пробудимо, чи варто себе якось підготувати. Ну, вот достаточно, может быть, небольшой информации, которую мы там дадим для того, чтобы попробовать и начать. Но если человек решает для себя использовать это постоянно, то, конечно, какие-то знания более глубокие ему необходимы для того, чтобы совершенствовать. Но, в принципе, это, это то, что на практическом уровне делает нас вот просто расслабленными и счастливыми. И, может быть, не, не, не так важно огромное количество информации. Угу. Того, чтобы... Вы привезли много <как> статуэток, гризных, я так понимаю... Ну, артефактов, или как это назвать, mm -hmm. экспонатов. А кто приехал звать, чтобы проводить эти лекции? Кто будет проводить семинары? Семинары и все эти мастер-классы и лекции будут проводить люди, специалисты, которые занимаются этим уже многие годы, десятки лет иногда и так далее. А, наша программа, в общем-то, здесь в Ужгороде это не впервые мы делаем. У нас таким, мероприятия в Киеве проходили уже дважды. Там в Днепропетровске трижды, во Львове дважды и успешно. так далее. Очень успешно. Иначе бы мы это не делали. В Киеве у нас 10 тысяч человек приходило, например. Ну, это украинский дом был, да, это было, конечно, такое место. Вот. Это означает, что у нас уже есть такой достаточно большой опыт, и в том числе с людьми, которые несут эту информацию. Вся информация, которую вы получаете, она вы можете получить здесь. Она это не просто люди прочитали какие-то книжки. Да, каждый из нас может прочитать книжку и Пересказать ее да. в большей степени все эти лекции дают люди с опытом люди, которые получили специальное образование, буддийские учителя, которые уполномочены буддийскими ламами, на то, чтобы рассказывать, на то, чтобы делиться этой информацией. и Кто это и так далее, можно узнать у нас на сайте buddhaysin.ua. Там описано, кто, какие люди, какие лекции проводят. Но в общем-то, все это специалисты. Мы не, не, не привезли никаких монахов там экзотичных. Да? Конечно, бывает время от времени к нам и ламы на наши мероприятия приезжают. Да? Но это, во-первых, дорогостоящее, во-вторых, не очень много в этом смысла, честно говоря. Да? Потому что выглядит красиво, но по сути очень сложно получать информацию. Слишком большая дистанция между культурой и языком и так далее. И, в общем-то, все буддийские учителя в курсе того, что, ну, там, многие буддийские учителя, того, что сейчас происходит в Закарпатье, держат это в своем там уме для того, чтобы все проходило максимально полезно для всех. Вот. И таким образом мы находим тех людей, которые могут приехать, у которых есть такое... Ну, и на останок, <гум> сегодня уже ведь будет первый захват 24 квітня. Что это, зрешто, будет про нас для наших людей? <гум> ну, сегодня, в общем-то, такое мероприятие официальное, больше для прессы, мы открываем официально день, Дни буддийской культуры. Там не будет никаких ну, таких широких информационных каких-то мероприятий событий вот мы открываем выставку открываем не культуры все мероприятия уже начнутся с завтра вот куда мы приглашаем всех приходить и участвовать и для себя, еще <свят> я думаю что послушайте очень много интересного и нового и э, речь не идет о том чтобы сделать закарпаться в буддистами да. поверьте это бессмысленно и совершенно даже невозможно и никому не нужно речь идет о том что каждый из нас если мы действительно сможем понять насколько эта культура разнообразная и глубокая честно говоря вот я сейчас вот нахожусь в Ужгороде, я уже был тут очень много раз у меня огромнейшее хорошее чувство всегда здесь да по какой причине вы смогли в, на небольшой территории ужиться самыми разными даже культурными, языковыми, э, национальными общинами и при этом вы так все дружны и это очень хороший пример честно говоря для всей остальной украины как мне кажется вообще невероятно хороший и для других стран которые находятся вокруг и вот буддийская культура она очень близка э, ну, вот мы представляем в основном тибетскую культуру да это горная местность угу. я думаю что вот эти вот характеры горцев они где-то похожи во всех с, с, частях мира и я нахожу много э, сходства общего между закарпатцами и тибетцами mm -hmm. я очень часто там бываю общаюсь mm -hmm. я думаю что вот такая вот толерантность и вот такой вот широкий взгляд на вещи это действительно что то такое особенное и вам будет наверняка интересно побывать и посмотреть на то ну, вот как какая така особенна і глибока культура їсти. Ну... Дякуємо вам гарно я... за <клес> я. Думаю, що навіть ця велика мультикультурність Закарпаття, хоча вже багато культур є. Я думаю, що знайдеться місце і для буддизму Всіх закарпатців, всіх хто нас зараз дивиться, ми запрошуємо на дні буддистської культури в Ужгороді, які триватимуть близько місяця. Ну а нашому гостеві ми щиро дякуємо за таку чудову ранкову розмову. Так, я нагадую, що на затяг був Олександр Рибін, головна голова правління благодійного фонду Жива традиція ранок на тисі продовжується, не перемика. Не залишайтесь з нами.